Вот это. Это кустики в болоте, а это болото. А это болото, да? Пишем. А вот это вот, Что это? это река, через нее мост. Путь. Значит, что это пишем? Путь. Мост. Мост. Да, это кустарник. Смотри, Это смешно. здесь ты будешь писать только почерком поменьше, чтобы у тебя все лезло. Смешанный лес, здесь еще характеристика. Смешно. конкурсы. Но больше всего мне понравилось последнее соревнование, там крестик где был, там было очень трудно перелезать.